Значит, это стандартная, стандартная комплектация автомата К-74, стандартный пластиковый цевьё. Это цевьё, как бы на него не подцепишь никакие усовершенствованные вот модификации, то есть как фонарик, как ручка перевода огня, и так же самое, как и калимат. Можно вот себя здесь, цевьё, а можно ближе. В данном случае автомат ночной, на него цепляется за счет, называется, ласточки на гнездо. То есть такая же планка, с помощью которой можно подцепить калиматорный прицел. Первое основное преимущество, которое я заметил калиматорного прицела, что неподготовленный боец, то есть только что пришедший, может стрелять обеими глазами. Это очень важно, потому что когда стреляешь одним глазом, по советской системе прищурившись, у тебя обзор уменьшается на порядок. И он максимально прост для человека, новенького, так сказать, в армии. Второй момент, он максимально прост в пристрелке. Просто снимаешь защиту эту, берешь э, любую отвертку и подкручиваешься. И буквально за 4 выстрела пристрелка готова. И как кучность точно? Кучность на порядок больше, чем у советских сильной план. Ну а на сколько метров примерно удобно вести Ну, как любое стрелковое оружие. 100-200 не больше. Дальше уже идет развод больше. Какой бы оно ни было, каким бы то ни был профессионалом, уже тяжело работать на больших дистанциях. Ну, так что я считаю, это оптимальный вариант. аэропорту помогал сильно? Конечно. <связывая> Благодаря ему и вывозили. Я хочу сказать большое спасибо Народному проекту.